Почнемо із загального враження про атаку, яка відбулася напередодні. Наскільки це було неочікувано для вас? Ну, это це не, неожиданно, ожидана, все було очікувано, тому що uh, два дні тому uh, прем'єр-міністр Ізраїля Венян Нетаньяху звернувся к іранського народу з uh, обращенням, uh, де він uh, говорив о том, що Ізраїль. Uh, находится в войне с э, иранским режимом, с режимом Мул, э, с радикальными ис исламистами, которые захватили власть в Иране в 1979 году. И э, премьер-министр подчеркнул, что э, в этой войне Израиль стоит рядом с иранским народом э, и э, пришло пора закончить уже с этим режимом э, в Иране. Поэтому после этого обращения стало понятно, что есть определенные данные у Израиля о том, что будет удар, о том, что ситуация двигается в сторону эскалации. После этого сразу поступили сигналы из Вашингтона, что они тоже сообщили, что у них есть информация через разведки о том, что будет удар, поэтому это было не неожиданно. Мы знали, что будет ответ. Заранее Израиль знал, американцы знали об этом. Выпущено было около 200 ракет в сторону Израиля. И впоследствии больших жертв, к счастью, не было в Израиле. То есть, если сопоставить с нашей ситуацией, когда в Украине такие большие обстрели, к сожалению, у нас жертв намного больше. И именно поэтому можно говорить о том, что удар был не таким эффективным, который ожидалось. И Израиль отразил эту атаку. І однозначно буде відповідний удар від Ізраїля. А ось щодо удару відповідь, яким він може бути. Ми згадували, що радник Байдена з національної безпеки Джейв Саліван сказав, що чітко дали зрозуміти, що у цій атаці будуть наслідки, серйозні наслідки. Так само, і речник Цахал для «Times of Israel говорив, що повітряні сили Ізраїлю продовжують працювати на повну потужність і готуються до відповіді на масований удар. по Ирану. У нас обмаль часу, если можно, пане Мазиаре, каким это будет удар и насколько швидко может відбутися? Есть несколько вариантов ударов, которые Израиль может нанести. В прошлый раз в апреле, когда был большой обстрел Ирана-Израиля, то есть Иран обстрелял Израиль в апреле, в прошлый раз Израиль в ответ ударил по системам ПВО С-300, которые охраняли ядерные объекты Ирана. Поэтому в этот раз тоже может быть удар по ядерным объектам Ирана, но в этот раз не по системам ПВО, а по самим этим объектам. Это один mm -hmm. вариант. Другой вариант – это удар по нефтяной и энергетической инфраструктуре Исламской Республики. Мы знаем, что исламский режим деньги получает, зарабатывает как раз за счет экспорта нефти и газа. И этим, mm -hmm. таким образом Израиль может э, э, Срвати почву возможно. І що удари по генералам КСИР на падо наподобье? Того що була схизбулайда э, брат командуючий КСИР. ксір. Поджули, дякуємо. Спасибі мозірміна іранський незалежний оглядач. був з нами на зв'язку. Дякуємо. Гарного дня на все добре.